시작하시면 됩니다. 기도합니다. 아버지 하나님 Помолимся. 감사드립니다. Бог, Отец, благодарим Тебя. 다락방을 통하여서 현장 속에 생명운동이 일어나게 하시고 Через горницу пусть на 능력운동이 местах 일어나게 действия 전도운동이 일어날 수 있도록 주님 역사하여 주옵소서. начнется действие, начнутся горницы жизни и горницы проповедования. 자신의 현장 속에서 다락방에 확산되어지는 응답을 보게 하여 주옵소서. Пусть начнется движение жизни, движение проповедования. Пусть на местах действия через горницу распространяется движение горницы. 하나님이 원하시는 그 일과 그 목표와 그 방향을 알고 인도받는 중앙아시아 연합신학교 신학생들 되게 하여 주옵소서. Благослови всех семинаристов Центральноазиатской духовной семинарии, чтобы знали дела Божии, цель Бога, направление Бога. 그래서 이들의 사역과 이들의 현장, 이들이 섬기는 교회 속에 셋들 성전을 세워주게 하시고 절대 망대, 여정, 이정피가 세워지는 증거를 갖게 하옵소서. Сделать так, чтобы на местах действия, в церквях могли поставить башни, отправиться в путешествие, поставить указатели. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 어제 다락방에서 하는 메시지는 동일한 메시지지만 네 계층의 사람에게 영향을 준다고 했습니다. Вчера также мы говорили об этом, говорили, что все послания, которые передаются, оказывают влияние на 4 типа людей. 동일한 메시지인데 새신자에게는 양육의 메시지가 되고 불신자에게는 구원의 메시지가 된다고 했습니다. 기존 신자는 복음에 뿌리 내리게 되겠다는 결단을 우리가 들어가는 예배가 메시지가 되고 또 사명자는 전도를 위해서 살아야 되겠다는 방향을 잡게 만들어요. Вчера мы говорили о том, что вот послание, оно как бы одинаково всем передается, но для неверующих это послание является посланием для получения спасения. Для новообращенных это послание необходимо для того, чтобы проходить воспитание, возрастать, а для существующих верующих, для того, чтобы они еще больше углубились в благой вести, и для призванных, чтобы они могли применять это на своих местах действия, в своей жизни. 그래서 다락방은 성경적 전도운동입니다. И поэтому мы говорили о том, что движение проповедования горницы – это библейское движение проповедования. 어제 다락방을 하기 위해서는 여러분들이 유모가 돼야 된다고 했고 또 여러분들이 양육대전자에게 줘야 될 메시지가 준비돼야 된다고 했고 그 메시지를 전달할 장소가 있어야 된다고 했습니다. Вчера мы также говорили о том, что вы должны стать нянечками для тех, кто принимает. Также вы должны готовить для них послания, чтобы передавать. Также вы должны подготовить место, где вы это будете делать. 그래서 마태복음 28장 16절에서 20절에 그래서 너희는 그래서 지금 신학 강의를 듣는 여러분들 하나하나가 다 유모라는 거예요. Матфея 28, 16, 20 говорится, вы идите. То есть все вы, которые сейчас подключились, являетесь нянечками. 여러분들이 사역자가 되어야 되는 것입니다. И вы поэтому должны нести ответственность за тех, кто принимает. 그래서 내가 사역자요, 내가 유모라는 부분을 가지고 어떻게 알아는 거예요. 어디에? 여러분들의 삶의 현장 속에.
Вы должны быть нянечками, вы должны быть служителями, вы должны нести ответственность, и вы что должны делать? Вы должны идти на места действия. 여러분들의 삶의 현장 속에 하나님이 구원받을 자도 준비해 놓으셨고, 사명자도 준비해 놓으셨고, 제자도 준비해 놓으셨다. Потому что на местах действия, на которые вы идете, уже подготовлены призванные, а также те, которые предоставлены к получению спасения, и также подготовлены уже ученики. 그래서 그 준비된 자가 있으니까 그 준비된 자를 찾으라는 거예요. Так как уже подготовленные люди, вам достаточно пойти на места действия 그것이 제자를 삼는 겁니다. и поставить учеников. 그리고 제자를 찾았으면 세례를 줘라. А дальше говорится, что когда найдете учеников, то есть научите все народы, тогда крестите их. 세례를 주라고 하는 것은 하나님의 자녀로서 하나님이 원하시는 영혼권의 방향을 맞추는 자로 양육을 하라는 것입니다. А что это означает? Так как получили а, спасение, стали Божьими чадами, поэтому нужно проводить воспитание. Вот это есть крещение. 그래서 이들을 지속적으로 가르치라고 말씀하고 있어요. И дальше говорится, что надо постоянно учить. 그래서 다락방을 왜 하느냐? 흑암 세력을 먼저 결박해야 됩니다. А для чего мы должны проводить горницу? Прежде всего мы должны силы сатаны сокрушить. 내 자신의 내면 속에 있는 흑암의 망대를 무너뜨려야 되고 Внутри себя нужно сокрушить башню тьмы. 우리의 현장 속에 있는 사단의 경관지를 무너뜨려야 됩니다. И также на местах действия надо сокрушить твердыни сатаны. 현장에 있는 흑암을 무너뜨려야 그 현장 속에 하나님이 준비시켜 놓은 영혼 구원받을 자, 충성된 자, 갈급한 자, 사명자가 발견되어지게 되고 그들을 전도자로 세울 수 있게 됩니다. Только тогда, когда вы сокрушите всю тьму на месте действия, тогда вы сможете встретиться с теми людьми, которые предуставлены ко спасению, также встретитесь с верными, с жаждущими, призванными людьми. Когда встретитесь, нужно ставить их благовестниками. 한마디로 다락방을 왜 하느냐? 그리스도의 제자가 되고 그리스도의 제자를 세우는 것이 다락방의 목적입니다. Одним словом, что такое горница? Что является целью горницы? Прежде всего, это утверждение людей учениками Христа. 전도 제자를 세우는 것이 다락방의 목적입니다. Цель горницы– это поставить проповедующих учеников. 이처럼 다락방의 목적을 바로 알고 전도를 바르게 이해를 하면 어떤 일이 벌어지느냐? Поэтому, когда мы будем знать цель горницы, когда мы будем правильно понимать проповедование, что тогда произойдет? 모든 것을 하나님이 준비하셨다는 것을 확인하게 됩니다. Тогда мы сами убедимся в том, что Бог уже все приготовил для нас. 하나님이 구원받을 영혼도 예비해 놓으셨고 Бог уже подготовил людей, предуставленных к получению спасения. 전할 메시지도 하나님이 주시고 И также Бог уже подготовил послание, которое мы будем возвещать. 현장의 흑암을 무너뜨릴 수 있는 권능도 주시고 И также дает силу сокрушать тьму на местах действия. 일꾼과 제자도 연결시켜 주시고 Также Бог дает встречи с работниками и учениками. 지속적인 기도응답도 주십니다. И также дает постоянные ответы на молитвы.
그래서 다락방 전도 운동을 하게 되면 결국은 내가 힘을 얻게 됩니다. Поэтому в конечном результате в движении проповедования горницы я обретаю силу. 여러분들 자신과 다락방을 하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы могли также проводить горницу наедине с собой. 그리고 여러분들 현장 속에 현장 전도를 통해 하나님이 준비된 자를 찾아 그들과 다락방을 하시기 바랍니다. А также я желаю, чтобы на местах действия вы также встречались с людьми, проводили также горницы. 다락방을 열어놓고 그 다락방이 성공하기 위해서는 성령께서 역사하셔야 됩니다. А когда вы открываете горницу, для того, чтобы эта горница была успешной, прежде всего должно произойти действие Святого Духа. 그래서 다락방하는 사역자는 그 중심이 다른 것을 증거하는 것이 아니라 오직 그리스도만 증거하겠다는 마음을 가져야 됩니다. И поэтому вот служитель, он должен в своем сердце принять такое решение, что он не будет говорить или проповедовать о чем-то другом, но будет передавать только благую весть Христа. 이 다락방을 통하여서 세상적인 내 유익을 구하고자 하는 것이 아니라 세계복음화, 오직 그리스도의 빛을 비춰는 것이 그 다락방하는 동기가 되어야 됩니다. И также мотивом служителя в горнице не должна быть какая-то мирская личная выгода, но самым главным мотивом должно стать то, что нужно светить светом Христа. 그리고 영혼을 사랑하는 마음이 있어야 됩니다. Также в сердце должна быть любовь к человеческим душам. 이렇게 될 때 성령께서 여러분들에게 함께 하시고 권능으로 역사하십니다. Когда это будет получаться, тогда Святой Дух прибудет вместе, и тогда будет действовать своей силой. 그리고 다락방이라는 부문을 열어놓고 거기에 오는 대상자들을 분석해야 됩니다. А когда вы открываете горницу, нужно уметь анализировать всех участников горницы. 그곳에 여러분들이 하는 그 다락방에 오는 대상자들이 기존 신자일 수도 있고 낙심된 자가 올 수도 있고 새 신자가 올 수도 있고 사명자가 올 수도 있습니다. Вот среди тех, кто приходит к вам в горницу, то есть среди объектов горницы, могут быть такие люди, которые отчаялись, могут приходить существующие верующие из других церквей, новообращенные. 그리고 이런 자들을 말씀을 들을 수 있도록 초청하기도 하는 것입니다. Поэтому также есть люди, которых приглашают в горницу для того, чтобы они послушали Божье Слово. 그럼 그 대상자에 따라서 그들이 가지고 있는 영적 문제를 찾고 또 В са- 그들 대상자가 가지고 있는 기도 제목을 파악하고 그래서 같이 기도 속에 들어가야 됩니다. А вот у каждого человека разное духовное состояние, поэтому в зависимости с этим нужно уметь выявлять духовные проблемы в каждом человеке, также выявлять их молитвенные темы и вместе входить в молитву. 다락방을 할 때는 긴 시간 하면 안 됩니다. Когда вы проводите горницу, нельзя много времени на это уделять. 시간과 시간과 장소를 정했으면 계속 그 시간과 그 장소에서 진행해야 합니다. То есть долго нельзя проводить горницу. Поэтому, если вы
определили время и место, то я желаю, чтобы вы постоянно в это время и на этом месте с постоянством проводили горницу. 이때 시간과 장소를 정할 때 사역자, 유모의 편의를 따라서 시간과 장소를 정하는 것이 아니라 말씀 받을 대상자가 지속할 수 있는 시간과 장소를 정해야 돼. Когда вы определяете время и место, вы как служитель должен стать нянечкой, но вы должны это делать не тогда, как вам это удобно. Вы должны определять время, место в соответствии с объектом горницы. 여러분들이 사역하는 그 대상자가 지속할 수 있는 시간, 장소, 이 부분을 놓고 기도하면서 인도받아야 합니다. То есть вы должны постоянно молиться, получать водительство за то, чтобы определить время, место, для того, чтобы объект горницы мог находиться в этом в постоянстве. 여러분들이 다락방에서 사역하는 그 대상자가 시간이 많은 사람일 수도 있어요. Конечно, среди объектов горницы, которые вы проводите, есть люди, у которых достаточно много времени. 그러나 대부분은 하루 일과를 가지고 있습니다. Но в основном, конечно, у всех людей какие-то есть дела. 그 일과 속에서 시간을 내 가지고 다락방을 하는 겁니다. И поэтому вот как в соответствии с работой, с делами этих людей нужно определить вот время и проводить горницу. 그래서 다락방을 열을 때 시간 정했으니까 끝나는 시간도 이야기를 해줘야 돼요. И поэтому, когда вы проводите горницу, помимо того, что вы определяете время начала горницы, также нужно заранее говорить о времени окончания горницы. 그리고 그 끝나는 시간을 반드시 지켜줘야 합니다. И также нужно соблюдать это время, которое вы установили, и также время окончания горницы. 다락방을 하게 되면 찬송도 부르고 기도도 하고 말씀도 나누고 같이 기도하는 시간도 갖게 됩니다. Во время горницы вместе прославление, потом молитва, потом слово, потом молитва. 이 모든 것들을 30분 이내에 마쳐야 돼요. Все это в течение 30 минут надо проводить. 다락방에 온 사람들하고 무조건 예배부터 드리는 것이 아니라 말씀을 나누는 것이 아니라 일반적인 대화를 통해 그 대상자가 가지고 있는 문제를 찾고 그 문제를 가지고서 구원의 길을 그와 연결시켜야 됩니다. Когда приходят объекты горницы, то есть участники горницы в горницу, не надо сразу, безусловно, начинать со слова или богослужения. Можете начать с какой-нибудь определенной темы, а потом выявлять через это проблемы этого человека и уже сосредоточенно на этих проблемах можете поделиться путем спасения. 일방적으로 구원의 길을 전하는 것이 아니라 그 상대의 상태와 문제를 보고 그것을 가지고 구원의 길을 나타내줘요. И к тому же путь спасения не надо просто так тоже передавать. Путь спасения надо передавать, смотря на духовное состояние, на проблемы объекта горницы. 그래서 다락방에서는 항상 한 3분 정도 구원의 길을 가지고 시작을 합니다. Поэтому желательно каждый раз горницу начинать с 3-минутного пути спасения. 그리고 찬양하고 하나님의 말씀을 함께 읽으면서 그 하나님의 말씀이 그 대상자의 마음속에 담길 수 있도록
Поэтому 함께, 함께 읽고 거기에 대한 메시지를 주면 됩니다. Поэтому нужно вместе прославлять, потом делиться словом, нужно помогать объекту горницы, чтобы это слово вошло в его сердце. 내 생각을 얘기하고 내 생각을 강조하면 안 됩니다. Нельзя постоянно говорить о том, о чем вы думаете, нельзя ставить акцент на ваших мыслях. 그리고 이렇게 메시지를 하고 난 다음에 확신을 심어줘야 돼요. Передавая послание, вы должны сеять уверенность. 그리고 구원받을 대상자 이름을 적어놓고 기도하도록 하고 또 기도하고 있는 대상자가 어떤 상태에 있는지 같이 포럼을 해야 됩니다. Поэтому нужно обязательно записывать имена объектов горницы, вместе молиться за них, выявлять духовное состояние. 그래서 기도하고 있는 구원 대상자의 상태가 강팍한 상태가 아니라 받아들일 수 있는 마음의 상태가 되었다고 하면 초청도 하는 것입니다. А потом, когда вы вот общаетесь, молитесь за объекты спасения, и когда их сердце уже становится помягче, вот тогда вы можете уже приглашать их в горницу. 다락방하는 곳에 오는 것이 부담스럽다고 하면 그 구원 대상자에게 가서 같이 기도하는 시간을 갖기도 합니다. А потом уже, вот если есть объекты, которые предуставлены к спасению, если их обременяет приходить в горницу, вы можете пойти на то место, где им удобно, идти и молиться. 그래서 이런 다락방을 통해서 이런 팀사역을 진행함으로써 여러분들에게 양육받는 그 대상자가 전도에 대한 이해를 할 수 있도록 도와줘야 됩니다. В горнице также проводиться должно командное служение, и поэтому все объекты, с которыми вы встречаетесь, а, вы им должны помочь, чтобы они правильно понимали проповедование. 그래서 말씀과 그리고 현장에 대한 부분을 가지고 같이 기도하는 시간을 갖습니다. И также, держась за слово, надо вместе молиться за места действия. 이렇게 해서 전체 한 30분 이내에 마무리를 해야 돼요. Вот горница должна длиться в пределах 30 минут. 때로는 메시지를 아주 길게 해서 다음부터는 안 와야지라는 생각을 심어줄 수도 있어요. Вот бывает, что долго передаешь послание, и тогда в людях, которые принимают участие в горнице, наоборот, сеется такое, что они принимают решение в следующий раз не приходить на горницу. 그래서 모든 과정이 다시 한번 얘기하지만 30분을 넘으면 그 다락방은 지속되기가 힘듭니다. Поэтому еще раз повторяю, что вы должны укладываться в 30 минут. Это, конечно, тяжело сделать. 자, 다락방을 통하여서 새신자 같은 경우는 영접 새신자 같은 경우는 그 말씀을 통해서 답을 얻게 되고 그 말씀을 통하여서 영접하고 그 말씀을 통하여서 양육이 되어집니다. Также вот, что касается новообращенных, в горницу они должны приходить и питаться. Через слово должны также принимать. 기존 신자에는 갈급한 자가 있고 충성된 자가 있고 사명자가 있습니다. Также вот среди существующих верующих, то есть верующие, если там других церквей или других деноминаций, среди таких верующих есть жаждущие, верные есть и призванные. 갈급한 자는 이 말씀 운동을 통하여서
자신이 응답받게 됩니다. А вот жаждущим нужно помочь, чтобы через движение слова они получали ответы. 충성된 자는 말씀을 통하여서 확립이 됩니다. А верным надо помочь, чтобы они утвердились через слово. 그리고 사명자는 복음의 일꾼으로 세워지게 됩니다. А призванных нужно поставить работниками благой вести. 그래서 다락방은 먼저 흑암의 존재가 있기 때문에 그 흑암의 존재부터 완전하게 꺾어야 됩니다. Поэтому, когда вы проводите горницу, прежде всего нужно сокрушать тьму. 영적 싸움부터 해야 되는 거예요. Это говорится о том, что горницу нужно начинать с духовной борьбы. 이 다락방은 먼저도 얘기했지만 초대교회의 마가다락방에서 시작한 말씀 운동입니다. А горница– это движение слова, которое началось в горнице Марка в ранней церкви. 주님 재림 오시는 날까지 지속적으로 하는 전도 운동이 다락방입니다. Горница– это движение проповедования, которое будет продолжаться до второго пришествия Господа. 그래서 다락방 메시지를 통하여서 기존 성도가 힘을 얻게 됩니다. Через послание горницы существующие верующие должны обрести силу. 왜 힘을 얻느냐? 구원받은 자가 어떠한 축복을 가지고 있는지를 정확하게 확인할 수 있기 때문에 그렇습니다. А для чего нужно обретать силу? Для того, чтобы проверить, какие благословения обретает спасенный верующий. 그리고 실제적인 기도응답의 축복을 누리게 돼요. И также надо наслаждаться реальными ответами на молитвы. 실제적인 기도응답은 내가 원하는 것이 이루어지는 것이 실제적인 기도응답이 아닙니다. А реальные ответы на молитвы– это не то, что я хотел, не исполнение тех желаний, которые были у меня. 실제적인 기도응답은 하나님의 뜻이 이루어지는 것이 실제적인 기도응답이에요. А реальный ответ на молитву– это исполнение Божьей воли. 하나님이 나를 왜 택하시고 부르셨느냐? А Бог для чего избрал меня, для чего призвал меня? 세계복음화, 영혼구원 때문에 택하시고 부르셨어요. А Бог избрал и призвал меня ради всемирной евангелизации, ради спасения человеческих душ. 그래서 나를 통하여서 하나님 나라의 일인 전도의 열매가 맺어지고 하나님 나라가 세워지게 되면 실제적인 기도응답을 받는 것입니다. Поэтому, когда через меня будет сходить Божье Царство, когда будут появляться плоды Божьих дел, тогда будут приходить реальные ответы на молитвы. 내가 살아가는 삶의 현장 속에 하나님의 계획이 있음을 믿고 기도해서 하나님의 계획이 이루어지면 그것이 최고의 기도 응답인 것입니다. Поэтому, когда мы будем верить в то, что на наших местах действия есть Божий план, и когда будем молиться за это, тогда Божье Слово, Божий план будет исполняться. И это есть самый наивысший ответ. 성경적인 전도운동은 특별한 사람이 하는 것이 아니라 누구나 할 수 있는 것입니다. Движением библейского, библейское движение проповедования может начать не какой-то особый человек, но любой человек может начать это движение. 하나님의 모든 것 준비해 놓으셨고 그 준비된 곳에 하나님의 인도하시고 그 인도함을 받아 그 속에서
생명의 열매를 맺게 하시기 때문에 구원받은 자도 준비해 놓으셨고 영접할 자도 준비해 놓으셨고 충성된 자도 준비해 놓으셨고 모든 것 다 하나님께서 하시기 때문에 나는 그 언약만 잡고 있으면 돼요. А Бог уже на местах действия приготовил верных, жаждущих, призванных, и Бог ведет, направляет нас на местах действия. Поэтому мы должны, получая водительство Святым Духом, идти на места действия и а, пожинать плоды жизни 그래서 평안을 누리게 됩니다. и наслаждаться истинным миром и покоем. 이 세상은 눈에 보이지 않지만 공중 것에 잡은 자에 잡혔고 세상 풍속을 가지고 살아가는 세상입니다. Вот этот мир ам, находится под влиянием господствующего в воздухе, а господствующий в воздухе — это невидимый сатана. 그래서 불신자들은 이 속에서 살아가기 때문에 결국은 멸망받을 수밖에 없다는 사실을 알려주고 진단하는 것입니다. А неверующие, они живут в этом мире, и поэтому обречены на погибель, и поэтому нужно знать об этом и ставить диагноз. 요한복음 19장 37절에 내가 모든 것 다 이루었다고 예수님께서 말씀하셨어요. А от Иоанна 19:30 Иисус сказал, что все совершилось. 세상의 근본 문제, 그로 인해서 나타나는 현실적인 여러 가지 문제들을 해결하는 답이 무엇이냐? 그리스도라는 사실을, 그리스도라는 것을 확인하게 됩니다. Вот а, Христос является единственным ответом для решения коренной проблемы и всех проблем, которые начинаются с коренной проблемы. 그래서 전도는 방법이 아닙니다. А проповедование — это не метод. 하나님의 행하시는 것을 보고 누리는 겁니다. Надо смотреть на то, что совершает Бог, и наслаждаться этим. Это и есть проповедование. 하나님의 행하실 것이기 때문에 나는 그 현장 속에서 나를 통한 하나님의 구원 계획이 있음을 믿고 그 속에서 말씀 잡고 기도하며 영적 싸움에 도전하면 됩니다. Бог все сам совершает, поэтому нужно верить в то, что у Бога есть план спасения, и поэтому нужно, взявшись за это, молиться и бросать вызов. 자, 그러면 다락방을 하는 데 있어서 혼자서 진행하는 개인 다락방 말고 불신자, 충성된 자, 사명자, 갈급한 자들이 모여서 하는 다락방에는 사역자가 있어야 되지만 그 사역자뿐만 아니라 조장도 있어야 돼요. Поэтому, когда вот проводится горница, в которую приходят жаждущие, неверующие люди, верные, призванные, помимо служителя также должен быть командир. 그리고 EBS, GBS, TBS 요원도 있어야 됩니다. И также работники EBS, GBS и TBS. 그래서 다락방에는 말씀을 전할 사역자, 그리고 그 다락방의 중간에 소통 역할을 하는 조장, 새신자를 양육할 수 있는 요원, 이렇게 준비가 돼 있어야 돼요. Поэтому вот в горнице должны быть подготовлены. Первый — это служитель, который будет передавать слово. Второй — это командир, который будет заниматься всем остальным. И третье — должны быть работники, которые будут вести служение с новообращенными. 사역자는 말씀을 전달하는 사람입니다. Служитель — это тот, который возвещает слово. 그래서 평상시에 말씀 성취와 기도응답, 전도 역사를 누려야 돼요.
Поэтому вот служителю в обычное время нужно наслаждаться исполнением Божьего Слова, ответами на молитвы и проповедованием. 그리고 자기에게 맡겨진 다락방에 전달할 메시지를 가지고 성령 충만을 위해 기도해야 합니다. А также служителю нужно молиться за то, чтобы передавать послание в горнице, которая ему поручена, также чтобы переполняться Святым Духом. 아까 얘기했듯이 그 다락방에는 새신자도 있고 갈급한 자도 있고 충성된 자도 있다고 했어요. До этого я уже сказал, что в горницу приходят как неверующие, так и жаждущие, верные, призванные. 그들 대상자에 따라서 가지고 있는 기도 제목, 또 사역자가 이들이 가지고 있는 영적 문제를 보고 기도해 줘야 될 기도 제목들이 각각 다릅니다. Поэтому вот у служителя в соответствии с каждым участникам горницы должны быть молитвенные темы, также вот служитель в соответствии с духовным состоянием каждого участника горницы должен возвещать слово. 메시지를 끝내고 난 다음에 드러낸 기도 제목들을 가지고 같이 기도로서 마무리해야 된다고 했습니다. И также вот после передачи послания нужно выявлять молитвенные темы или брать уже те молитвы, которые есть, и вместе молиться. 이 찾아낸 기도 제목을 가지고 말씀을 받는 사람들은 자기의 생활 속에서 이 기도를 하지 못한다고 하더라도 사역자는 이 기도 제목을 가지고 한 주간 동안 계속 기도해야 됩니다. И потом, например, если появляется какая-то новая тема молитвы, например, участник горницы говорит, что он не может молиться этой темой молитвы в будние дни, тогда сам служитель постоянно должен молиться за эти темы молитв. 이런 사람이 사역자로 세워져야 돼요. Вот таких людей надо ставить служителями. 전달할 말씀, 메시지는 정해져 있습니다. Послание для передачи или для проповедования уже предопределено. 예수 생명, 예수 능력, Это жизнь Иисуса, сила Иисуса, 예수 사명 призвание Иисуса. 이런 부분을 계속 전달해서 전도 제자로 세워야 됩니다. Надо постоянно передавать такие послания о жизни и силе призвания Иисуса и ставить учеников. 그 다락방에 메신저인 사역자도 중요하지만 더 중요한 것은 조장입니다. В горнице важное служение имеет служитель, который передает слово, то есть посланник, но также не менее важное значение имеет командир. 조장은 예수가 그리스도라는 복음으로 확실하게 답을 내린 자가 조장이 돼야 돼요. А командиром должен быть такой человек, который с уверенностью пришел к ответу Иисусом Христом. 주변의 사람들과 관계를 잘 맺고 또 불화가 아니라 화평한 상태를 유지할 수 있는 사람. Командиром может быть такой человек, который легко заводит дружественные отношения с людьми в его окружении, который не сеет раздоры, а который творит мир. 그리고 하나님이 주시는 말씀에 은혜 받는 자. Командиром может стать человек, который получает благодать от Божьего Слова. 이런 사람을 조장으로 세워야 합니다. Таких вот людей надо ставить командирами. 이 조장은 앞으로 사역자가 될 자입니다. А командир в будущем может стать служителем слова. 그래서 다락방은 사역자의 메시지에 따라서 성공이
좌지우지되는 것이 아니라 조장의 역할에 따라서 성공 유무가 결정이 됩니다. И поэтому вот в горнице горница становится успешной не в зависимости от слова, которое передает служитель, а горница может стать успешной в зависимости от роли, которую выполняет командир. 조장이 왜 중요하냐? Почему важное значение имеет командир? 다락방에 참여하는 사람들에게 미리 연락을 해야 돼요. Вот тем участникам горницы, которые приходят, надо заранее звонить или писать. 그리고 연락을 하다 보면 참석하지 못한다는 사람들이 있을 건데 그 사람들의 기도 제목도 미리 파악을 해야 됩니다. Заранее надо связываться с участниками горницы, и в случае, если кто-то не может присутствовать, надо командиру заранее взять его молитвенные темы. 록펠러 엄마가 록펠러에게 1시간 전에 교회에 가서 예배를 기도하라고 했는데 그렇게는 못한다고 하더라도 미리 다락방에 참석할 대상자들을 미리 모이게 해서 그 다락방을 놓고 합심해서 기도하는 시간을 가져야 돼요. Вот мать Рокфеллера учила его, чтобы он шел на богослужение за час заранее. А у всех, конечно, не может так получаться, и поэтому командир, он должен заранее идти в горницу и заранее молиться перед богослужением. 그리고 지난주에 받은 말씀, 그리고 오늘 받을 메시지를 놓고 기도하면서 영적 분위기를 조성해 줘야 됩니다. Также вот командир, он должен взяться за послание с прошлой горницы и за послание, которое будет передаваться на тот день, и заранее молиться. 그 다락방에 참여한 사람들은 각자가 구원 대상자의 이름을 적어 놓고 기도하고 있습니다. И также записать имена объектов проповедования всех участников, и также объекты проповедования, и заранее молиться. 그 각자가 가지고 있는 구원 대상자의 명단을 취합을 해서 그것 가지고 영혼 구원을 위해서 기도하고 그들이 다락방에 참여할 수 있도록 놓고 기도하는 것입니다. 기도하는 Командиру надо создавать духовную атмосферу во время горницы. Также надо записывать вот имена объектов проповедования, за которые хотят молиться участники горницы, и также молиться за них, приглашать их на горницу. 사역자가 메시지를 할 때 필요한 메시지를 복사하거나 또 전도 제자로 세워지는 과정이기 때문에 전달할 전도지나 자료를 미리 준비합니다. Вот командиру нужно, значит, заранее готовить или копировать послание, которое будет передавать служитель слова. И так как в горнице утверждаются проповедующие ученики, также командиру необходимо заранее готовить материалы для проповедования, материалы, которые будут передавать другим людям. 그래서 다락방 전도는 관계 전도입니다. Движение проповедования горницы– это проповедование через отношения. 구원 대상자 이름을 적어놓고 기도하고 그들의 상태를 보면서 초청할 때는 초청하고 방문할 때는 방문하고 이렇게 연결되는 전도하는 전도가 바로 다락방 전도입니다. В движении проповедования горницы, значит, надо смотреть на все объекты спасения, смотреть на их духовное состояние, потом приходить к ним с визитом или приглашать их к себе. 그래서 다락방은 영접이 목적이 돼서는 안 됩니다. Поэтому горница это место, где целью не должно быть принятие.
물론 영접을 해야 되지만 영접이 목적이 아니라 제자를 세우는 게 목적이에요. Конечно, надо приводить людей к спасению, но в горнице цель это не спасение, а цель это поставить учеников. 그래서 충분히 영접의 의미를 이해시키고 또 사명에 대한 부분도 심어주면서 영접을 해야 됩니다. Поэтому, когда вы приводите к человеку к принятию, нужно ему очень подробно объяснить о том, что такое принятие, и объяснить о том, что такое призвание, а потом приводить к принятию. 영접한 사람들을 새 가족들을 양육하는 요원들이 EBS, GBS, TBS 요원이라고 합니다. А те люди, которые ведут воспитание с принявшими, с новообращенными, это работники EBS, TBS, GBS. 이 요원들에 대한 부분은 따로 팀 사역에서 알아보겠습니다. Об этом мы еще будем говорить в командном служении. 네, 둘째 날 1강 마치도록 하겠습니다. На этом закончим первую лекцию. 2시에 시작하도록 하겠습니다. Ровно в 10 начнем. Сейчас будет перемена. 사도행전 17장 1절에서 9절 말씀 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Божье Слово, Деяние 17, 1, 9. 같이 읽습니다. Вместе прочитаем Деяние 17, 1, 9. 그들이 Пройдя через Амфиполь и Аполлонию, они пришли в Фессалоники, где была иудейская синагога. Павел по своему обыкновению вошел к ним и без свободы говорил с ними из Писаний, открывая и доказывая им, что Христу надлежало пострадать и воскреснуть из мертвых, и что сей Христос есть Иисус, которого я проповедую вам. Некоторые из них уверовали и присоединились к Павлу и Силе, как из эллинов, чтущих Бога, великое множество, так и знатных женщин немало, но неуверовавшие иудеи, возревновав и взяв с площади некоторых негодных людей, собрались толпой, возмущали город и приступив до Иасона, домогались вывести их к народу. Найдя же их, повлекли Иасона и некоторых братьев к городским начальникам, крича, что эти всесветные возмутители пришли сюда, а Иасон принял их, и хотели они поступать против повелений Кесаря, почитать другого царем Иисуса, и встревожили народ и городских начальников, слушавших это, но сии, получив удостоверение от Иасона и прочих, отпустили их. 다락방의 열쇠는 조장에게 있습니다. Ключ горницы – это командир. 유대인의 회당에서 바울이 새 안식일 동안 예수가 그리스도인 사실을 전할 때 그때 기브인들과 헬라인들을 권한 사람들이 있어요. Говорится, что когда вот Павел проповедовал в иудейской синагоге, там были многие эллины, чтущие Бога, также были знатные женщины. 바울이 전하는 그리스도의 말씀을 들어봐라. Поэтому нужно слушать Слово Христа, которое возвещал Павел. 이렇게 바울이 회당에서 말씀을 전할 때 그 자리에 헬라인과 기브인들이 올 수 있도록 중간에 역할한 사람들이 있습니다. И вот когда Павел возвещал, тогда обратились к Богу многие эллины и знатные женщины. Но также в этом деле были люди, которые помогали в этом деле. 이 역할을 하는 사람들이 조장이에요. Такую роль выполняют командиры. 그래서 사역자만 있으면 조장이 없고 사역자만 있으면 다락방이 아니라 1대1 양육이 되는 것입니다.
И поэтому в горнице должен быть служитель и командир. Если не будет командира, только будет служитель, то получается, что это уже не горница, а просто общение один на один. 1대1로 양육하는 것도 중요합니다. И поэтому люди, которые проводят воспитание, имеют важное значение. 다락방은 현장의 흑암을 꺾고 내가 있는 곳에 하나님의 계획이 있음을 믿고 우연중에 준비된 자를 찾아 전도제자로 세우는 것이 다락방입니다. В горнице вообще утверждаются ученики, которые верят в то, что на местах действия сокрушается тьма, что на местах действия есть Божий план. 그 과정 속에서 양육도 되어지는 거예요. И вот в процессе всего также проходит воспитание. 어떤 대상자를 양육하기 위한 목적을 가지고 다락방을 하는 게 아닙니다. Если вы направлены только на воспитание одного какого-то определенного человека, это не есть горница. 그래서 처음에 영접을 하고 처음에 말씀을 나눌 때는 1대1 양육 형태로 돼요. А вначале, конечно, когда объект принятия принимает Иисуса, принимает Слово, конечно, тогда проводится воспитание один на один. 이 양육 대상자와 연결되어 있는 사람들이 복음을 받고 구원받고 그 자리에 초청하고 하는 이 역할을 1대1 양육하던 그 대상자가 해야 되는 거예요. И получается, вот когда проводится воспитание один на один, тогда человек, который проходит воспитание, его окружение также кто-то приходит, услышали благую весть, получили спасение, приняли. И для того, чтобы с ними уже проводить воспитание, должен проводить человек, который сам прошел это воспитание. 다시 얘기합니다. 처음에는 1대1 양육의 상태로 출발할 수도 있어요. Еще раз повторяюсь, вначале, конечно, горница может начаться с воспитания один на один. 이 양육 대상자가 자기와 연결되어 있는 사람들을 놓고 기도하고 그들을 초청하고 방문할 수 있도록 중간에 소통하는 역할을 하도록 사역자가 계속 교육을 해줘야 됩니다. Например, объект воспитания молится за свое окружение, чтобы в его окружении также услышали благую весть, получили спасение, потом, например, приглашают их, потом сами ходят к ним с визитом. То есть уже последующую роль выполняет сам вот этот объект воспитания, который первый принял, который первый проходил воспитание. 사역자와 양육 대상자만 있다가 그곳에 이 양육 대상자와 연결된 사람이 이제 오게 되면 사역자와 조장과 대상자가 구성되는 거예요. То есть получается, в начале, когда проходит воспитание один на один, то есть служитель и тот, который проходит воспитание. А после тот, кто проходит воспитание, он уже выходит на контакт со своим окружением. И получается, когда они там проповедуют им, когда их приглашают или к ним с визитом ходят, они, в общем, уже приходят новые люди в горницу. И получается, тот, который проходил воспитание, он становится командиром. И таким образом образуется горница, служитель слова, командир и новообращенные, то есть новенькие, которые приходят. 처음에 양육받던 그 대상자가 그 다락방의 조장이 되는 것입니다. То есть, одним словом, тот человек, который сам прошел воспитание, он становится уже командиром горницы. 그래서 조장이 없으면 다락방이 지속이 안 됩니다. Потому если командира не будет постоянства в горнице.
다락방의 확산도 안 되고 파급도 되지 않습니다. И тогда горница, она не будет распространяться, не будет утверждаться, 생명운동, 능력운동도 안 일어납니다. и тогда не будет происходить движение жизни и движение силы. 성경 공부 수준, 구역 예배 수준을 벗어나지 못합니다. И тогда вот люди, они будут просто как бы топтаться на одном месте, будут находиться просто на уровне изучения Библии, как в ячейке. 교장이 교장의 역할을 제대로 할 때 그 다락방은 살아있는 다락방이 됩니다. Поэтому, когда командир будет выполнять надлежащим образом свою роль, тогда горница будет живой горницей. 어떤 사람이 조장이 되어야 되느냐? 하나님의 말씀의 가치와 전도자의 가치를 올바르게 알고 있는 자. Извините, какой человек может стать командиром? Тот человек, который знает ценность слова, 현장을 사단의 12가지 시스템을 가지고 볼 수 있는 자. тот человек, который знает систему сатаны, 12 проблем сатаны, которые есть на местах действия. 그리고 내 주변의 사람들을 볼 수 있는 눈이 있는 자. Также командиром может стать человек, у которого есть взгляд на свое окружение. 내 주변에는 교회는 다니지만 종교 생활하는 자가 있어요. Вот в нашем окружении есть люди, которые, несмотря на то, что ходят в церковь, живут религиозным образом жизни. 문제와 어려움 속에 빠져 있는 자도 있습니다. Также есть люди, которые находятся в проблемах и трудностях. 교회 다니다가 낙심해서 교회를 안 다니는 자도 있습니다. Также есть люди, которые когда-то ходили в церковь, отчаялись и перестали ходить в церковь. 점치고 굿하고 Также есть люди, 우상 숭배를 심하게 하는 사람도 있습니다. которые поклоняются идолам, занимаются шаманизмом, совершают какие-то различные шаманские обряды. 교회에 대해서 지나치게 부정적으로 생각하는 사람도 있어요. А есть люди, которые крайне негативно относятся к церкви. 충성된 자도 있고 사명자도 있습니다. Но также есть верные, также есть призванные. 내 주변에 있는 사람들이 다 그저 그런 사람들이 아니라 그 사람들이 이렇게 실패한 사람, 갈급한 사람, 당황하는 사람, 낙심한 사람, 고통 속에 빠져 있는 사람, 부정적인 사람, 충성된 자, 사명자들이 내 주변 속에 있는 걸 볼 수 있는 눈을 가져야 돼요. Ну, конечно, не говорится о том, что наше окружение состоит только из таких людей, которые отчаялись, которые занимаются идолопоклонством, шаманизмом, совершают шаманские обряды, или которые там в трудностях или в проблемах живут. Но нужно уметь видеть, нужно открыть глаза, чтобы видеть людей в своем окружении. 그리고 예배의 가치를 알고 예배를 소중하게 여기고 예배에 승리하는 자가 조장이 되어야 됩니다. Командиром должен стать человек, который знает ценность богослужения, который имеет успех на богослужении. 9가지 흐름을 타고서 위, 아래, 전후, 좌우를 보고 포용하고 헤아려주며 긍정적으로 생각하는 사람이 조장이 되어야 됩니다. Командиром может стать человек, который знает 9 течений, который знает, кто выше, кто ниже, кто рядом, который может принять всех людей, объять их и также вот положить их в свое сердце, объекты горницы. 그러면 조장으로 세워진 사람은 어떤 일을 하면 되느냐?
Чтобы быть командиром, что надо делать? 이사야 62장 6절에서 12절 말씀을 한번 같이 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим слово Исайя 60 глава. Юксептян 일절부터 62장 6절부터 12절. Исайя 62, 6, 12. Исайя 62, 6, 12. 자, 같이 읽읍시다. Прочитаем. На стенах 예루살렘이여, Иерусалим 내가 я 너희 поставил 성벽 위에 сторожей, которые 포스터를 не будут 세우고 умолкать 그들로 ни днем, ни 하여금 죄로 ночью. 계속 О, 잠잠하지 вы, 않게 하느니라. напоминающие о Господе, 너희 여호와로 не 기억하시게 하는 умолкайте 자는 пред Ним, 너희는 쉬지 доколе Он не 못해. восстановит, и 또 доколе не 여호와께서 сделает Иерусалима 예루살렘에서 славы на земле. 세상에서 Господь 찬송을 받게 поклялся 하시기 десницей 위하여 своей 쉬지 крепкой 못하시게 мышцы 하라. своей. Не дам 여호와께서 그 зерна 온 твоего более в 백성에게 пищу 칼로 врагам твоим, и 맹세하시되 сыновьям чужих 내가 не 다시는 будут 네 пить 곡식은 네 вина 원수들에게 твоего, 양식으로 над которым 되게 ты 하겠고 трудился. Но 네가 수고하여 собирающие 얻은 его 포도주를 будут 이방인이 есть 마시지 его и 못하게 славить 할 Господа, и 것인즉 обирающие виноград будут пить вино 오직 его в 추수한 자가 горах 그것을 먹고 святилища 나 моего. 여호와를 찬송할 것이요 Проходите, 거둔 자가 проходите 그것을 나의 ворота, 성소길에서 приготовляйте 마시리라 путь 하셨느니라. народу, 성문으로 равняйте, 나아가라 나아가라 равняйте 백성이 дорогу, 길을 убирайте 닦으라 камни, 큰 길을 отодвиньте знамя 수축하고 для 수축하라 народов. 돌을 Вот 저어라 Господь 만민을 объявляет до 위하여 конца 기틀을 들라 земли. Скажите 여호와께서 детям Сиона, 땅가까이 придет 선포하시되 Спаситель твой, 너희는 딸 награда 시온에게 его 이르되 с ним, и воздаяние его 보라 пред 네 ним, 구원이 и назовут 이르렀느니라 их 보라 народом 상급이 святым, 그에게 있고 보응이 그 앞에 искупленным от 있느니라 Господа, 하셨느니라 а тебя назовут 사람들이 너를 искупленным 일컬어 городом, 거룩한 не 백성이라 оставленным. 여호와께서 구속하신 구원자라 하겠고 또 너를 일컬어 사진받은 자여 발음받지 아니한 성읍이라 하리라. 즉 현장을 위해서 깨어있는 파수꾼 역할을 해야 돼요. Нужно выполнять роль стража, который бодрствует ради места действия. 그리고 조장은 사역자가 따로 있지만 그 다락방을 실질적으로 돌아가게 만드는 중요한 역할을 하기 때문에 작은 목회를 하는 자다. А вот командир должен выполнять такую роль. И несмотря на то, что есть служитель, командир должен нести ответственность за все, что происходит в горнице. И таким образом командир выполняет роль маленького пастора. 메시지 받을 때 그 대상자들이 집중할 수 있도록 영적 분위기도 만들어야 합니다. А командир создает духовную атмосферу в горнице, чтобы участники горницы могли сосредоточиться на послании. 그 다락방에 새로 오는 사람이 있으면 미리 그 신상을 파악해서 사역자에게 미리 알려주는 역할을 합니다. И также вот когда новенький кто-то приходит в горницу, то командир, он должен известить об этом служителя. 아까도 얘기했지만 미리 연락해서 불참자를 파악하고 그들의 기도 제목을 받고 또 신방하기도 합니다. И до этого мы уже говорили о том, что вот командир, он заранее связывается со всеми участниками. Если есть тот, кто не может, он связывается с ним, берет его тему молитвы, вот, и по возможности навещает этого участника. 그 다락방에 오는 사람들을 교회로 연결시켜서 같이 예배드리고 또 전도학교까지 연결시켜주는 역할을 합니다. И также вот командир, он, значит, приглашает участников горницы в церковь, вместе преподносит богослужение, также помогает прийти этому человеку в школу проповедования. 반복되는 얘기지만 일주일 동안 다락방에 참석한 조원들의 기도 제목을 다 받아서 그것 가지고 일주일 동안 중보기도 합니다. И еще раз повторяюсь, то, что вот командир, он должен собирать все молитвенные темы всех участников горницы и на протяжении всей недели молиться ходатайственной молитвой. 그리고 다락방에 온 사람들 중에 조장이 될 만한 자 또는 앞으로 사역자가 될 만한 자가 보이면 사역자와 협의를 해서 다른 다락방에도 한번 참여시키도록 중간의 역할을 합니다.
И также вот командир, он выполняет такую посредническую роль в горнице, когда, например, среди пришедших участников есть люди, в которых видно, что они могут стать командирами или служителями, то вот командир помогает им и, например, вводит этих людей в другие горницы, чтобы они посмотрели на это. 기도하는 대상자들의 상태를 중간중간 확인하고 점검하면서 시간표가 된 것 같으면 그 다락방에 초청하거나 아니면 사역자와 같이 방문하는 계획도 세웁니다. И потом, например, вот когда приходит кто-то новенький или новообращенный, тогда вот командир, он проверяет духовное состояние этих людей, также проверяет духовное состояние тех людей, за которых молятся. И если есть время, когда приходит такое расписание, тогда сами идут к этим людям или приглашают их к себе. 다락방 후에 조원들을 데리고 전도 캠프도 인도하는 역할을 가지고 있습니다. И также командир вместе с участниками горницы выходит на кемп проповедования. 때로는 EBS 새신자 양육도 병행합니다. А бывает, что командир даже проводит обучение с новообращенными воспитания EBS. 이만큼 조장의 역할이 중요하기 때문에 방해 요소와 계속 영적 싸움을 해야 됩니다. Вот настолько важное значение имеет командир, и поэтому вот командиру нужно постоянно вести духовную борьбу. 다락방에서 나눠야 될 메시지를 보면 거의 대부분이 복음 편지를 가지고 다락방을 시작할 거예요. А вот послания, которые передаются в горнице, в основном большинство людей передают письма благой вести. 그래서 그 교제에 대한 내용에 대한 부분들을 전반적으로 핵심적인 포인트는 가지고 있어야 됩니다. Поэтому вот нужно знать самое основное, что нужно передавать в посланиях в горнице. 주로 다락방에서 다루는 것이 복음 편지, 새생명 새생활, 현장 복음 메시지. Материал, который в основном передается в горнице, это письма благой вести, потом новая жизнь и также евангельское послание для мест действия. 그리고 성경 66권입니다. И также 66 книг Библии. 그러니까 일반적으로 처음에 복음 편지로 시작을 해요. Но в основном, в начале, все начинают с писем благой вести. 복음 편지는 총 10과로서 1과부터 4과까지는 신분에 대해서 이야기를 합니다. Если вот поделить по урокам письма благой вести, то с 1 по 4 уроки говорится о статусе, 5과부터 10과까지는 권세에 대한 부분입니다. а с 5 по 10 уроки говорится о власти. 그래서 복음 편지를 가지고 사역자가 메시지를 할 때 포인트를 어디에 둬야 되느냐. 각 1과부터 10과까지 제목이 있어요. Поэтому вот когда служитель слово передает послание, на что он должен делать акцент? В каждом из 10 уроков есть своя тема. 제목을 보면 그 과에서 강조해야 될 부분들이 보입니다. И получается, вот в каждом уроке есть своя тема, и ставится акцент в каждом уроке на эту тему. 1과 같은 경우 보면 왜 인간이 행복이 없는가라는 제목이에요. Ну, например, вот первый урок. Почему человек несчастлив? Тема. 그러면 1과를 봤을 때 1과를 통해서 전하고자 하는 포인트는 뭐냐? И поэтому что самое главное, что передается через первый урок? 인간의 행복이 포인트가 아니라 행복하지 못한 이유,
왜가 포인트예요. Это не счастье человека, а самое главное– это причина, почему человек несчастлив. 그래서 일과 전체를 다 하게 되면 시간이 꽤 걸리기 때문에 그 제목의 포인트를 가지고 일과에 대한 중심 내용을 다뤄주면 됩니다. И поэтому вот если весь урок проходить, на это много уйдет времени, и поэтому нужно сделать акцент на самой теме этого урока. 새 생명, 새 생활, 현장 복음 메시지도 마찬가지예요. То же самое касается и послания «Новая жизнь» и евангельских посланий для мест действия. 새 생명, 새 생활은 총 20과로 되어 있습니다. «Новая жизнь», значит, состоит из 20 уроков. 1과부터 5과는 구원의 확인, 내가 구원받은 것을 확인하는 내용으로 구성되어 있어요. С 1 по 5 уроки говорится об удостоверении в спасении. Получил ли я спасение? 6과부터 10과까지는 영적으로 깨어있기 위해서 어떻게 해야 될 것인가. С 6 по 10 уроки говорится о том, что надо делать, чтобы бодрствовать. 11과부터 15과까지는 신앙생활에 대한 부분입니다. С 11 по 15 уроки говорится о верующей жизни. 16과부터 20과까지는 치유에 대한 부분이 기록되어 있어요. А с 16 по 20 уроки говорится об исцелении. 현장 복음 메시지는 67과, 이전 현장 복음 메시지는 67과로 되어 있어요. Евангельское послание для мест действия состоит из 67 уроков. 1과부터 15과까지는 기본적인 복음, 거기에 대한 확신에 대한 내용입니다. С 1 по 15 уроки говорится об основах благой вести, говорится об основной уверенности. 16과부터 21과는 기독론입니다. С 16 по 21 уроки говорится о христологии. 그리스도에 대한 설명이 많이 되어 있어요. В этих уроках много объясняется о Христе. 22과부터 33과까지는 믿음의 확신과 승리에 대한 부분으로 기록되어 있습니다. С 22 по 33 уроки говорится об уверенности в вере и победе. 34과부터 39과까지는 성령과 나, 그 성령과 나 사이의 관계 이런 부분입니다. 34-39 уроки говорится об отношении меня со Святым Духом. 40과부터 49과까지는 기도에 대한 내용입니다. С 40 по 49 уроки говорится о молитве. 50과부터 53과까지는 하나님의 말씀에 대한 부분입니다. С 50 по 53 уроки говорится про Божье Слово. 54과부터 56과까지는 순종과 순종의 의미, 순종의 결과 여기에 대한 부분들이 기록되어 있습니다. С 54 по 56 уроки говорится о том, что такое послушание, говорится о смысле послушания. 57과부터 59과까지는 하나님을 만난다는 그 의미가 무엇인지, 함께 한다는 것이 어떤 의미인지 라는 부분으로 기록되어 있습니다. С 57 по 59 уроки говорится о том, что значит встретиться с Богом, что значит быть вместе с Богом. 60과부터 62과까지는 힘의 원천, 힘의 근원이 어디에 있느냐. С 60 по 62 уроки говорится о источнике силы. Говорится о том, откуда начинается сила. 63과부터 67과까지는 전도에 대한 부분으로 되어 있습니다. И с 63 по 67 уроки говорится о проповедовании. 자, 다락방을 하게 되면 해결되는 것이 33가지가 있다라고 말합니다. Если вы начнете проводить горницу, то есть 33 пункта, которые решаются через горницу. 다락방을 사실적으로 하게 되면 전도 운동은 지속적으로 일어나게 됩니다. Если вы надлежащим образом будете проводить горницу, тогда будет продолжаться движение проповедования. 아까도 알아봤듯이 다락방은 관계 전도라고 했습니다.
До этого мы уже говорили, что горница это значит горница через отношения. 다락방은 유머, 메신저, 그리고 전달할 메시지, 그리고 장소, 그리고 대상자. 이렇게 구성되어 있기 때문에 다락방을 열어놓으면 구원받을 자들을 초청할 수가 있습니다. А вот когда горница будет у вас функционировать надлежащим образом, когда в горнице будет посланник, будет послание, место, объекты горницы, вот тогда вы сможете надлежащим образом проводить горницу и приглашать людей в горницу. 그래서 어디서 어떻게 전도하고 어떤 말을 하지라는 부분들이 해결돼요. И тогда вы уже будете знать, когда, где, как говорить, какое слово передавать. 다락방은 로컬 교회가 아니라 파라교회입니다. А горница это не локальная церковь, это парацерковь. 그래서 파라교회이기 때문에 다락방은 현장에서 진행이 돼요. А так как горница это парацерковь, поэтому все, что касается горницы, происходит на месте действия. 그래서 다락방은 평신도 중심의 현장 교회입니다. А горница это церковь на месте действия, сосредоточенная на простых рядовых верующих. 그래서 다락방을 통하여서 평상시 다락방을 통하여서 은혜 받고 언약을 더 굳건하게 확인하고 그러면서 하나님의 계획을 보고 이 흐름 속에 있다가 주일날 교회에 가서 섬기는 로컬 교회에 가서 예배 드릴 때 하나님의 역사와 하나님이 함께 하시고 능력으로 역사하시는 것을 실질적으로 보고 누릴 수 있게 됩니다. И поэтому вот когда в горнице люди будут приходить, получать благодать, когда будут крепко держаться за завет, выявлять Божий план, когда будут входить в это течение, тогда в воскресенье они уже будут приходить в церковь и преподносить богослужение. Это уже будет не парацерковь, это будет уже локальная церковь. И тогда будут видеть Божие действия. 새신자 양육 시스템입니다. Система воспитания с новообращенными. 현실의 삶 속에서 가지고 있는 문제에 대한 답을 얻는 곳입니다. Значит, в горнице помогают людям обрести реальный ответ на проблему. 병든 자가 치유되는 곳입니다. А больные в горнице исцеляются. 영적인 병, 마음의 병, 정신병, 그리고 육신의 병도 치유받을 수 있는 곳입니다. Также в горнице можно получить исцеление духовных проблем, душевных проблем и физических проблем. 육신의 질병도 마음과 영적인 부분에 연결돼서 나타나는 육신의 질병들도 있습니다. А вот в зависимости от духовных и душевных болезней также проявляются физические болезни. 이러한 육신의 질병은 다락방에서의 말씀 운동을 통해 치유가 일어납니다. Такие физические болезни исцеляются в горнице через движение слова. 충성된 자를 찾아서 양육해가지고 다시 요원으로 사역자로 파송하는 것이 다락방입니다. Также в горнице выявляют призванных, помогают им входить в движение слова, помогают им стать работниками, служителями.